сотни человек собрались на площади Гарибальди в центре Мехико, чтобы воздать последние почести Чавеле Варгас. Известная мексиканская певица скончалась в воскресенье на 93-м году жизни. Профессиональную карьеру Варгас, чье настоящее имя Изабель Лизана, начала после 30. Свой первый альбом записала в 61-м, а всего в ее дискографии 80 альбомов. Люди выстаивали многочасовую очередь под дождем, чтобы проститься с ней. Она была богиней, настоящей представительницей богемы. И вот ее не стало, но она всегда будет жить в сердцах тех, кто любил ее. Певица исполняла любовные песни в стиле ранчеро, выходя на сцену в мужском костюме. Варгас выступала за права женщин и не скрывала своей нетрадиционной сексуальной ориентации. Женщина в красном пончо была близким другом Фриды Кало, Федерико Гарсио Лорки и Педро Альмодовара.